ботинках холоднее. Дороги туман нас будет. Ребят, смотрите, вдоль дороги туман будет. А это туман, не испарение? Да. Солнце вышло. А хрен его, можно испарение. Леша, сколько тут высоты над уровнем? 1900. Гош, Костик, обращаю внимание на вот сюда. Как ты нормально? Могу на землю. Сейчас будет жарко. Чего? Один раз, после которого тебя выматерили, да? Да. Нет. Ты тоже слышал, да? Да, я Как- тоже слышал. Как я на него ругалась. А, ну разве что ты. Что я? Ну, ты постоянно ругаешься. У тебя Нет, не профессия такая. постоянно. У меня не профессия, у меня такое... Должность. Должность такая, да. Бабаегинская нелегкая доля. Ругать одаренных. Бабаегинская. Бабаегинская. Так, растяжаемся. Я не буду. А ты не будешь. Там холодно. Там холодно, а здесь тепло. Здесь там Ну, так извини, сыро, на солнце там вышел. под деревьями нету солнца. Здесь видишь, на Ну поляне. еще, это, Ой, смотри, как туман. ты зря свитер-то. Вот это вот хороший нормальный гриб. Когда с обратной стороны Такая, я понял, да, ребрышки. ребристая, кроме сыроежки, если ты знаешь, что это сыроежка, то уже больше вообще ничего не брать. Это и не ручей. Это как бы стекает. А может и ручей. Потому что вообще Что отрезать? донышко. Зато Чтоб больше типа воды, лейки да? Я не пойму, куда он здесь течет. Даже вот так, наверное, подумала. А, тоже промыто, глянь. Видишь, вон дырка. Дырка? Да, вот тут здесь идет воды. Вот здесь и течет. Не видел. Давай расчищать. Ну, так, вроде бы. Ну, что-то похоже. Смотри, помой. Бутылку. А напор регулирует? Трубу. Да, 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 краник там. Горячая, холодная. Вот смех смехом, а набирая воду из ручья, автоматически уходя, ищешь, где бы выключить. Уже настолько привычка Бывает, да. квартирная. Мне нравится, что там потеря воды идет. Типа КПД маленький. Ну да. Это все эти общедомовые расходы спишут, как всегда. Знаешь, идет там это списочки. Квартирные расходы по счетчику и общедомовые, когда трубу прорвает. Так, давай Все чего-нибудь. работает. Ну, поехали. Ну, Чего-нибудь. я предлагаю, пусть кто-нибудь первый наберет, пока промоет. Ну, чтобы давай чистая большой. вода нам была. Ну, пальчиком вот там выгреби это тут. Да все, ну дурак. Ну, шучу, что ты. Ну, а чё Меняемся. ты лентяй? Отрежешь еще один? Ну, тут доделаешь, а это тут сделаем. Убирайся. А, Где понял. тут? Ну вот, еще же один. Сказал бы, что убирать. Неправильную крышку ты взял. Поняли, да? Как-то надо будет упаковать, но это уже сами разберете. Хорошо? Надо. Может быть, колышки даже вбить, тряпки подобрать. Сам. Макс, есть крышка алюминиевая такая? Она Такая. Володь, Володь. Себе возьми, подожди. там внизу. Вот, ты с зонтиком будешь по машине.
тумана появился, в туман ушел. Откуда ты такой большой листик взял? А, чтоб не борщевик был. Нет, это не борщевик. Можно мне, папа? Дальше это тоже борщевик. Можно мне? Можно, пожалуйста? Что? Виталий, ну что ты? Вам не мешает? Нет, я думаю, оно Антон, спокойно почему? будет просто. В смысле эластичным бинтом? Просто эластичка, если есть забинта. Я знаю. Не, ну скотч это Подождите, даю 5 секунд. будет не то, что некрасиво, но что такое. Тем более, когда здесь типа Упал, я вам говорю. отдышка, Антон, иди сюда. Антон, иди ко мне. хожу Что, быстро. болит, давай, болит. Иди ко мне. Мама, поискать. Мне тоже говорит, вот зато вон туда. Я вчера еще тут пока нам поднимали. А потом возвращаешься, он тебе говорит, какого хера так долго, да? Деревни, в основном толщиной с мою руку. Озик, мой один так вырвали. Женя, а ты потом, когда вернулся, тебе не сказал, какого черта так долго? Нет, Нет. Слушай, я специально нашла вот это текст про соискательниц. Иди спать. Я залебедила за 3 дерева толщиной в мою руку. Леонид не Вот модный. одно дерево писал. мне все-таки вырвало. Я так раз легла, но потом смотрю, тащит. И, знаете, за остальные план Кто еще дурак? А то потом я тащила легкая. Вы сейчас еще Антон! в огонь упадешь. А что ты по табуретке топчешься? Антош, Антоша, подними табуретку. ты меня слышишь? Это он, Подними табуретку. Антон, Да ты это сейчас ты! будешь дальше баловаться, ты сейчас пойдешь в машину сядешь у меня и будешь сидеть там, сам. И попробуй только прыгать. Антон! Ты что, не понимаешь, что ли? Подальше от меня садись. А потом там дальше, когда стали подниматься, уже ближе, покрупнее пошли деревья. Аж вот туда. К нему еще на руки. Стелька с хрустящей Так, корочкой. там еще есть на столе, я видела, сгущенка с какао. Да, было. То есть такое. добави сверху еще помазай. Ай, что тут джиперское меню. Так, Володя, вы? Валера. Валера, ну что же стульчик? Так у меня не, у меня там есть. Я хочу постоять. Ай, говорят, что ты двоих. Не знаю, пешком постою. Смотри, вот на одном этом самом привязан чехол. Синий стул. На одном из поручней привязан чехол. А какой? Пломбировать. Только запломбировать, потому что мне сказали, что обязательно они должны, а вдруг обводку или как там ее поставили. Да. Ну, как бы, да. Это только мало части, я уже разгреблась. Ты чего такой запыхавшийся? Ага. Лена, А, это вот это вот у меня. Алло. видите, кстати, надо уже фонарик достать. Вот, кстати, когда Под деревьями поднялись, темно. вот где вот этот разлом был, что пещера. Я, значит, просто тоже... Ой, можно свалиться вниз. Меня фотографируешь? Угу. Это где-то была, где Кобылья гора. Не была фотография. Майонезом делала. Чтобы было вкусно и тепленько. Горячо было. Колесо, масло, Буквально лебедка. сантиметра 3 оставалось. Что? Там буквально сантиметра 3 оставалось до конца. Санька, да. Зубами не мог перекусить.
Что-то мне бутерброда. А, ему Ленин, да. Яичница. яичница от Еги. Мне яичницу хочется. Ну сейчас, ты же сказал, что ты не ешь такие яйца.